Здравствуйте. Сегодня приступаем к разбору одной, совершенно невероятной истории из Кыргызстана. Здравствуйте. Да, история действительно поразительная. Речь пойдет о тайне, которую хранили десятилетиями, и о женщине, чье мужество в итоге помогло раскрыть трагедию сталинской эпохи. И привело к находке массового захоронения под Бишкеком. Вот именно. Только представьте, узнать ребенком что-то страшное, получить наказ молчать. И молчать полвека. Да. И потом, уже в совершенно другую эпоху, найти силы и рассказать. Вот так Бабуира Кадралиева, собственно, и запустила весь этот процесс. В результате которого нашли останки 138 человек, расстрелянных еще в 1938 году. Давайте проследим, как это все было. Здесь, что интересно, как вот эта личная семейная история, да, пересеклась с большой историей целой страны. Согласен. Найти такое захоронение — это само по себе, редкость огромная. Но уж учитывая, кто там. Да. Свет кыргызской интеллигенции 30-х годов. Это событие стало, знаковым. Это ведь не просто нашли останки. Это вернули имена из небытия, можно сказать. Ключевая фигура здесь Бабуира Кадралиева. Она ведь совсем недавно ушла из жизни в августе 24 года. Ей было почти 96 лет. Почти век прожила. А тайну эту она узнала еще девочкой. От отца, Абыкана Кадралиева. Он работал охранником на даче НКВД, это советская тайная полиция, в местечке Чонташ. Это под Бишкеком. И стал свидетелем тех самых расстрелов в ноябре 38-го. Ей было всего 10 лет тогда. Отец умер в 78-м, и вот перед смертью сказал ей: «Придет время, расскажи». И это время пришло, получается, только в начале 90-х. Да, когда началась гласность, переоценка прошлого. То, что тайна хранилась так долго, больше полувека, это же очень показательно. Говорит о страхе, огромном страхе. Да, который просто пронизывал все десятилетиями вокруг темы репрессий, люди боялись даже намекать на это. И вот этот страх Бабуира Кадралиева смогла преодолеть. В декабре 90-го года она решилась. Пошла к Болоту Абдрахманову, он тогда был капитаном органов госбезопасности. И это стало началом конца этой тайны. Амана. Именно. Уже в июне 91-го начались раскопки. Там же, в Чунташе. Это километров 30 от Бишкека. Копали примерно месяц. И нашли общую яму. Страшная находка, конечно. Не просто кости, 138 человек, казненных за несколько дней всего, с 5 по 8 ноября 38-го. Там же и личные вещи были. Да, а в карманах одежды документы. Представляете, даже обвинительные заключения нашли. Это позволило почти сразу многих опознать. Да, и какие имена там были. Жусуп Абдрахманов. Баялы, Исакеев, Торакул Айтматов. Это отец Чингиза Айтматова, всем известного писателя. И Маналы Айдарбеков, Касым Тыныстанов, по сути, основатель кыргызской письменности современной. Весь цвет нации. Уничтоженный за несколько дней. Ужас. И когда потом начали изучать эти документы, и архивы КГБ подняли, и кыргызского, и союзного. Сомнений не осталось. Никаких. Все обвинения сфабрикованы, признания выбиты пытками. И что важно, мне кажется, отметить, там ведь были люди с 17 национальностями среди этих 138 жертв. Не только элита. Нет, не только известные деятели. Простые рабочие, крестьяне. Машина террора ведь не разбирала. Сразу же создали правительственную комиссию. И вот, смотрите, 30 августа 1991 года. Буквально за день до объявления независимости Кыргызстана. Да. Останки торжественно перезахоронили. Неподалеку от места, где нашли. И там создали мемориальный комплекс Ата-Баит, кладбище отцов. И вот ирония судьбы, да, сейчас его возглавляет тот самый Болот Абдрахманов, которому она когда-то доверилась. Удивительно. Это открытие, случившееся вот так накануне независимости, оно стало таким мощным, катализатором, что ли. Дало символ. Да, символ. Трагический, но объединяющий. Об этой истории оснований ведь раньше нельзя было говорить. Дочь Туракула Айтматова, Роза Айтматова, вспоминала, как семьи жили десятилетиями в неведении, получали эти стандартные отписки.
10 лет без права переписки. Что фактически означало расстрел. Да. И она называла Бубуйру Кадаралиеву истинной дочерью кыргызского народа. Хотя, говорят, признание при жизни было неполным. Есть даже информация, что на саму церемонию перезахоронения ее не пригласили. Да, читал такое. Историк Аида Кубатова, она подчеркивает уникальность Атабеита. Это ведь действительно единственное известное на всем постсоветском пространстве захоронение, где вот так в одном месте нашли останки такого количества жертв репрессий, и включая почти всю элиту национальную того периода. То есть Атабеит — это не просто мемориал. Гораздо больше. Это символ. Символ возвращенной памяти, символ самой независимости в каком-то смысле. Сама Бубуйра Кадралиева, кстати, ведь была человеком системы в какой-то мере. Образование получила в высшей партшколе в Ленинграде, работала в партийных органах. Но вот нашла в себе силы. За свой поступок ее наградили медалью «Эрдик» мужества. Президент Садыр Жапаров, когда выражал соболезнования, отметил ее неоценимый вклад в раскрытие правды об истории становления страны. Заслуженно, безусловно. Получается, что вот мужество одного человека, исполнившего волю отца, сохранившего тайну сквозь десятилетия страха, Позволило не просто найти могилу, а восстановить целую страницу истории, вернуть имена невинным жертвам. и это, знаете, заставляет задуматься вот о чем. А насколько вообще велика роль личной памяти, семейной памяти в сохранении и раскрытии правды истории. Особенно, когда речь о таких травмах прошлого. Да, о том, что официальная история долго замалчивала или искажала. История Бубуйры Кадаралиевой и Атабейта показывает, даже через полвека такая память может стать ключом. Ключом к пониманию прошлого, к формированию идентичности. И кто знает, сколько еще таких историй хранится в семьях, ждут своего часа. Именно. Очень важный вопрос.